восстановлению. Никак не подлежит. Рукопожатия были, поцелуи. Пора счастливая так быстро пронеслась. Прошу в прошедшее остервенел, не плюйте. Мы были же не товарищи, друзья. Молились вместе, плакали, склонившись. Пред алтарем немыслимо разнять, где был мой друг, теперь пустая ниша. Перешагнув в зрелости рубеж, от старости вкусив солидный опыт, рассматриваю шрам кровоточащий свеж, последних писем стон, упреков копоть. Так почему мы разом разошлись, не встретившись, не сели за столом? Так сорванный плывет и желтее лист, пловец с одним изломанным веслом. Смирение — наша лучшая черта, обиды перемерят и вину утопит. Упущенное трудно наверстать, когда на выручку упреков слышен топот. Свидетель между нами — Слово Божье, оно нам разве больше не учитель? Какой советник может быть дороже, зазубринки убрать на том точили? Поповская болезнь — нигде не лезть, не замещать души трагедий, драмы. Ласкательство перерастает в лесть, Иисуса заменили мертвым храмом. Хотя бы мы клялись пред алтарем в присутствии икон миротащивых, но если грешник друг и вдруг умрет, то кровь его на нас, когда не обличили. Что пользы в дружбе, в праздничном застолье, когда любовь мирская, не по слову. Не бойтесь присыпать гниение солью, ведь дружбу настоящую ничто не сломит. 24 августа 2004 года.